Здравствуйте! Начинаем серию роликов про дрель. И сегодня поговорим про насадки для дрели. Вот она, обычная дрель ручная. 700, сколько она? 3000 оборотов максимальные, 780 ватт. И вот что можно с ней сделать, кроме сверления? Сегодня в видео я и покажу. Вот сегодня покажу, как сделать шарошечки для дрели. Просто они очень дешевые, ничего не надо ни паять, ни варить, ничего. Для этого требуется обычное сверло, изолента и наждачка. Затраты минимальные. И вот начинаем. Из обычного сверла можно сделать шарошку. Берем наждачку. Допустим, крупнозернистую, 120-ю. Сейчас мы намотаем ее на сверло, закрепим изолентой и вставим дрель. И шарошка готова. И наждачку мы намотаем по ходу движения сверла. Вот она будет вот таким вот образом вращаться. Наждачку. И плотно наматываем на сверло. Прямо плотно, плотно, плотно. Вот таким вот образом. Много не надо. Вот она, шарошечка. Вот уже и все. Берем. Можно пилкой по металлу, можно вот ножом, можно ножницами. Вот таким вот образом отрезаем. И отрезаем под углом. Вот таким вот образом пропиливаем. Вот намотаем еще раз. Берем и плотно сейчас наматываем. Тут никакие чертежи не нужны, просто вот край ножницами, край я вот просто сделал. Это для того, чтобы она вписывалась в плоскость. Все, плотно намотали. И теперь берем изоленту. Вот так. Посильней. То есть вот рабочая часть. И на сверло. Вот таким вот образом. Опять на сверло и на наждачку. Рукой держим. И все, и наша шарошка готова. Сколько я затратил? 5 минут, наверное. Поплотней, посильней. Вот. Все. Готово. И вставляем ее в дрель. Все, наша шарошка готова. Сейчас мы попробуем. Вот она. Все. Вот видите, она работает. То есть край вписывается в плоскость. Дрель, если приобретайте с регулировкой оборотов. Но сейчас практически все с регулировкой оборотов. Обязательно с реверсом дрель, потому что бывает, когда сверлите какую-то заготовку, она застревает, надо обратный ход, чтобы в обратную сторону вращался, чтобы вытащить сверло из заготовки. Поэтому вот очень удобно с регулировкой оборотов и с реверсом. Вот он, регулировка, это вот я сейчас поставил минимальные обороты. И вот он реверс. Ну, вставил я нашу шарошку. Ну и давайте попробуем. Вот дерево. Вот смотрите на минимальных оборотах, как работает. Вот смотрите, как снимает. Наждачка 120-я. Шарошка за 5 минут.
Вот так работать с деревом. Вот, смотрите. Сейчас с металлом посмотрим. Ну, с металлом наждачку можно взять и помельче, и покрупней. Хотите риски, вот, допустим, риски убрать. Вот здесь вот возьмите риски, если небольшие, то можно взять помельче наждачку. Ну, взял 120-ю. Сейчас 120-й попробуем. Давайте. Вот сейчас мы вот это место пройдем. Вот видите? Ставим. И поехали. Можно также. Вот металл. Вот шлифовка вам, пожалуйста. Если дрель закрепить, то вот он. Говорить. Если вы закрепите дрель, то будет мини-шлифовальный станок. Вот ее закрепить на какую-нибудь деревяшечку, сделать станину небольшую, ничего не надо там на деревяшку хомутами. Все, шлифовальный станок готов. Посмотрите, как обработала. Просто я вот буквально за минуту. Можно точить, вот смотрите, можно наточить ножик. Можно наточить стамеску, можно наточить отвертку. Допустим, за что-нибудь вы выкручивали и отвертка немножко там это сработала, сработали ее грани. Можно отвертку заточить. Даже зубило можно заточить. Вот смотрите, сейчас будет точить кромку. Вот. Вот точно. С одной стороны. Вот. Тут можно даже в зеркало его сделать. Зеркальный блеск. До пасты Гой дойти. Менять наждачку. Сверил, вот, 10-е сверло, мне просто так удобней, 10 миллиметров. Вы можете взять в зависимости от вашей там, заготовки, детали, можно маленькое сверло взять будет. Вот она, какая-нибудь вот шарошечка вот такая маленькая. То есть вот, вполне удобный вариант станка. Теперь давайте еще посмотрим. Теперь мы нашу дрель можем превратить, убираем ее. Тут можно наделать, вот 5 сверел взял разной зернистости наждачки. Вот еще, извините, договорю. 120-я, 180-я, 400-я, 800-я, допустим, 1000-я. И вот, пожалуйста, у вас 5 сверел, 5 насадок. И, пожалуйста, шлифуйте, хоть в зеркало. И потом пасту Гоя взять вот войлок и на войлоке даже вывести. Теперь рассмотрим вот такой вариант. Вот у меня от бормашинки есть вот такие вот насадочки. Я их могу, вот он, пожалуйста, кожаный, могу сразу вставить в дрель. Могу, чтобы мне удобнее было, вот, или там в труднодоступное место нам, чтобы подлезть. Неудобно мне этим патроном куда-нибудь там вот. Нужно поменьше, чтобы был патрончик. Вот у меня есть такое приспособление. Вот я зажимаю. И вот такой маленький патрончик у меня образовывается. И удобно работать вот с такими вот насадочками. Отбор машинки, пожалуйста. В большой патрон это не очень удобно. Вот такие вот. А вот в маленький патрончик все зажимается. Вот смотрите. Раз. И зажал. Все. Смотрите. И все работает. Вот шлифуйте тоже. Пожалуйста. Можете вот. Какое-нибудь маленькое место, какое-нибудь труднодоступное. Вот то же самое. Вот тоже уже для мелких работ, как я уже сказал. Также вот есть всякие отрезные.
Бывает какую-нибудь клепочку подшлифовать. Берем вот эту. Обзор на них можете посмотреть по ссылке в описании. Вот. Теперь вот совсем маленькая. Вот мне надо вот ручку. Вот, пожалуйста. Потому что вот такой шарошкой это будет крайне неудобно. А маленькая, вот смотрите, видите? Она и с большим патроном тоже не очень удобно. А маленькая еще с маленьким патроном, вот. Видите? Сравните разницу. Вот она засияла клепочка. Вот. Вот такую вот сегодня машинку я хотел вам показать. Как вот такую шарошечку делали. Вот это кожаная. Тоже можете посмотреть по ссылке в описании. Вот сегодня показал, это не обязательный вариант. Для этого бормашинка есть. Специальные насадки для нее. Это вот вам нужно, приехали, допустим, на дачу. И у вас там ничего нету, кроме дрели. А вам нужно выйти из положения. Вот вы взяли быстро и за 5 минут вот такую штуку собрали. И сделали необходимые вам работы. Вот и все. Это вот на скорую руку. Буквально 5-10 минут. Все. И все готово. Вот, пожалуйста. Вот. Всем спасибо за внимание. До свидания. Подписывайтесь на канал. Видео мы продолжим. Серию про дрель.